Эликвиз– антикоагулянт прямого действия. Показания. Применяется для профилактики венозной тромбоэмболии у пациентов после планового эндопротезирования тазобедренного или коленного сустава. Применяется для профилактики инсультов, системной тромбоэмболии и снижением смертности у пациентов с фибрилляцией предсердий. Исключение составляют пациенты с тяжелым и умеренным митральным стенозом или искусственными клапанами сердца. Способ применения. Принимать внутрь, независимо от приема пищи. В случае пропуска приема препарат следует принять как можно скорее, а в дальнейшем продолжить прием 2 раза в сутки в соответствии с исходной схемой. У пациентов после планового эндопротезирования тазобедренного или коленного сустава по одной таблетке 2,5 мг 2 раза в сутки. Первый прием через 12-24 часа после оперативного вмешательства. У пациентов, перенесших эндопротезирование тазобедренного сустава, рекомендуемая длительность терапии составляет 32-38 дней, коленного сустава 10-14 дней. Пациенты с фибрилляцией предсердий принимают по одной таблетке 5 мг 2 раза в сутки. Для лечения тромбоза глубоких вен, тромбоэмболии легочной артерии принимают по 10 мг 2 раза в сутки в течение 7 дней, затем по 5 мг 2 раза в сутки. Продолжительность лечения определяется индивидуально с учетом соотношения ожидаемой пользы и риска возникновения клинически значимых кровотечений. Решение о длительности терапии должно основываться на оценке наличия и обратимости факторов, предрасполагающих к рецидивированию, то есть предшествующее хирургическое вмешательство, травма, период иммобилизации и так далее. Способ применения у особых групп пациентов. Пациенты с фибрилляцией предсердий в сочетании с двумя или более следующих характеристик: возраст старше 80 лет, масса тела менее 60 кг. Рекомендованная доза препарата Эликвиз снижается до одной таблетки 2,5 мг 2 раза в сутки. Пациенты с нарушением функции почек. При нарушении функции почек легкой, средней или тяжелой степени коррекции дозы не требуется. У пациентов с нарушением функции почек тяжелой степени, а также у пациентов, находящихся на диализе, применение препарата Эликвиз не рекомендуется. Пациенты с нарушением функции печени. Следует соблюдать осторожность при приеме препарата Эликвиз пациентам с печеночной недостаточностью легкой и средней степени тяжести. При этом коррекция дозы не требуется. Применение препарата у больных с тяжелой печеночной недостаточностью не рекомендуется. Пожилые пациенты. Коррекция дозы препарата у пациентов пожилого возраста не требуется. Коррекции дозы в зависимости от массы тела пациента не требуется. Коррекция дозы препарата в зависимости от пола пациента не требуется. Переход с парентеральных антикоагулянтов на препараты Эликвиз и наоборот можно проводить в момент следующего запланированного приема отменяемого препарата. При этом очередная доза отменяемого препарата не принимается. При переводе пациентов с терапии препаратом Эликвиз на варфарин или другие антагонисты витамина К следует продолжать терапию препаратом Эликвиз в течение 48 часов после приема первой дозы варфарина или других антагонистов витамина К. Хирургические и инвазивные процедуры. Эликвиз следует отменить за 2-3 дня до плановой операции или инвазивной процедуры. В случае, если отложить процедуру невозможно, следует соблюдать особую осторожность, учитывая повышенный риск кровотечений. Также следует оценить соотношение рисков кровотечения и отдаления сроков операции. Противопоказания. Гиперчувствительность к любому компоненту препарата. Клинически значимое кровотечение. Тяжелое нарушение функции печени. Нарушение функции почек, а также применение у пациентов, находящихся на диализе. Беременность. Грудное вскармливание. Возраст до 18 лет. Не рекомендуется одновременно применять апибоксан с препаратами, действие которых может быть связано с развитием серьезных кровотечений. Применение при беременности и кормлении грудью. Имеются лишь ограниченные сведения о применении Эликвиз в период беременности. Применение апиксабана при беременности не рекомендуется. Нет сведений о выведении апиксабана или его метаболитов с грудным молоком у человека. При необходимости применения препарата Эликвиз в период лактации грудное вскармливание следует прекратить. Особые указания. У пациентов с фибрилляцией предсердий и состояниями, требующими применения монотерапии,
или терапии комбинации из двух антиагрегантных препаратов, следует провести тщательную оценку соотношения пользы-риск до начала одновременного применения с препаратом Эликвис. Эликвис не рекомендуется применять у пациентов с заболеванием печени, сопровождающимся нарушением в системе свертываемости крови и клинически значимым риском развития кровотечений. Было показано, что у пациентов высокого риска после острого коронарного синдрома с наличием множественных как кардинальных, так и некардинальных сопутствующих заболеваний наблюдалось значительное повышение риска кровотечения при совместном применении апиксабана и ацетилсалициловой кислоты или комбинации ацетилсалициловой кислоты и клопидогрела по сравнению с плацебо. Как и при применении других антикоагулянтов, необходимо тщательное наблюдение за пациентами, принимающими Эликвис, на предмет развития кровотечений. При развитии тяжелых кровотечений прием препарата Эликвис следует отменить. При развитии геморрагических осложнений необходимо отменить лечение препаратом и выполнить обследование на предмет выявления источника кровотечения. При необходимости назначать соответствующее лечение, в частности, хирургическую остановку кровотечения или трансфузию свежезамороженной плазмы крови. Отмена терапии антикоагулянтами, в том числе апиксабаном, при активном кровотечении перед плановым оперативным вмешательством или инвазивной процедурой может приводить к повышенному риску тромбозов. Следует избегать длительного прекращения терапии, и если необходимо временно прекратить терапию апиксабаном, то ее необходимо возобновить как можно скорее. Препарат Эликвис не оказывает существенного влияния на способность к управлению автомобилем и работу с механизмами. Побочные действия. Профилактика венозной тромбоэмболии у пациентов после планового эндопротезирования тазобедренного или коленного сустава. Нежелательные реакции были отмечены у 11% пациентов, получавших апиксабан, в дозе 2,5 мг 2 раза в день. Как и при применении других антикоагулянтов, кровотечение может возникнуть у пациента с факторами риска, такими как органические поражения, которые могут сопровождаться кровотечением. Наиболее частыми побочными эффектами были анемия, кровотечение, гематомы, тошнота. Нежелательные реакции, развившиеся у пациентов, перенесших ортопедическое оперативное вмешательство, на фоне терапии апиксабаном, представлены ниже. Со стороны системы крови и лимфатической системы. Анемия, в том числе послеоперационная и постгеморрагическая, сопровождающаяся соответствующими изменениями результатов лабораторных исследований. Кровотечение, в том числе гематома, вагинальные и уретальные кровотечения. Тромбоцитопения, в том числе снижение количества тромбоцитов. Со стороны иммунной системы. Гиперчувствительность. Со стороны органа зрения. Кровоизлияние в ткани глазного яблока. В том числе кровоизлияние в конъюнктиву. Со стороны сердечно-сосудистой системы. Артериальная гипотензия. В том числе гипотензия во время процедуры. Со стороны дыхательной системы. Носовое кровотечение, кровохарканье. Со стороны желудочно-кишечного тракта. Тошнота, желудочно-кишечное кровотечение, в том числе рвота с примесью крови, наличием неизменной крови в кале. Ректальное кровотечение, кровотечение из десен. Со стороны печени и желчевыводящих путей. Повышение активности трансаминаз, патологические изменения функциональных проб печени. Повышение концентрации билирубина в крови. Со стороны опорно-двигательного аппарата. Мышечное кровоизлияние. Со стороны мочевыделительной системы. Гематурия, в том числе соответствующие изменения результатов лабораторных исследований. Лекарственное взаимодействие. У пациентов после планового эндопротезирования тазобедренного или коленного сустава совместное назначение апиксабана с другими антиагрегантами или антитромботическими препаратами не рекомендуется. Условия хранения и срок годности. Хранить при температуре не выше 30 градусов. Срок годности 3 года.